Вам надоело есть хлеб, тогда для вас мясной хлеб. Смотрите это видео. Дамы и господа, мы сегодня готовим величайшее блюдо, величайший митлов, то есть мясной хлеб, мощнейший такой полпетоны. То, что мы в Италии так и называем. Польпетон. то есть большая котлета не могу один это делать потому что для величайшего нужно участие величайшего мастро джафеле Опять здесь я просто там стоит а потом решит и звоню меня и я приеду апья рядом мастер полпеттоне полпеттоне гарябина сбили, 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 вот не абсолютно. Прямо из дома вытащил. Я, дум... я думаю, ну, не из, я, не не из моего дома, а я просто из чьей-то дома вытащил. Знаешь... Свинина, первая свинина, мощнейшее мощнейшая и говядь. То есть свинина и более-менее 50%. 50, я 50 на 50. 50, а -а -а -а. 50 а 50 тоже. Да. Смотри, гранемарку. Я делаешь очень маленький, потому что у нас машина не профессионал, машина на дома. Меня дал профессионал. История Бурпентона это уже интересно. Настолько интересно, что никто его не знает. Я делаю красота. Так, Давай, давай Нет, сейчас, Марко, я раньше буду поречь. Зачем? А, все Смотри, почему? Потому что есть разница. А, вот так вот. Не надо сначала свинину, потом говядину. Надо свинину, говядину. Разве это смесь? А смесь то место там? Давай, много, я ложу. четыре. И четыре. И 4. О, я 4. включаю, включаю. Работа, работа, да. машина работа. Работа, работа, работа ди тримоне, ваду ди тримоне. Спинжи Ваду, Ушел? Ушел. Давай.

4. No, no, нет, no. 3. Uh -huh. 5. А, нет, 4. Секрет. Чуть-чуть петрушка. Чуть-чуть, да, давай чуть-чуть. Марко, ты меня надо. Маэстро. А мне надо. Тебе надо. А мне надо. Давим на чисто На чесночине, на чесночине, он немножко такой. И режем петручели. Делать бакуто. Батуто. То есть крупный бату. А сейчас два какой коррозионный момент. Понятно. Оп, это очень хороший момент. Это уже очень хорошо. Я вот так, и ты меня, стоит чуть-чуть хлеб, сухари, и чуть-чуть пармезан. Вот у нас делаешь на глаз О, сухари. Мощнейший сухарелли. О, смотри, как на глаз делаешь сегодня. На, глаз, на глаз. еще, еще. Oh. И еще пармьяну, гранде И все, пармьяну самое величайшее, потому что он с пармьяном. Плюс ты стоишь, плюс вкусно. Давай всю форму. 150, okay, <tell> еще чуть-чуть, и я думаю, что хватит. Еще, вот так, все, все, манипуляция, манипуляция. Надо мать, еще чуть-чуть сухарить. Тоже <tell> считаю, что... Компактеро. Компактерос. Гранде Баб, может быть, еще больше сухарей, это же хлеб, <laughs> не <но> стоит хлеб, поэтому <laughs> надо e как-то больше. Я думаю, что хватит, Гранде Марко. Немножко оливковое масло. Это давай, давай, Это бомба. Это бомба. О, oh, величайший, величай, величай. Величай. Гранде Марко. Гранде Пауло. Смотри, какой консистенция. Это прекрасно. Ну, все. Это... Что у нас дела сейчас? А теперь все это продать на рынок и купить мощнейший каплезацию а в магазине. Нет? Упакуем наши котлетоны. О! Oh. Oh. Ничего себе, гранде А что за бумага? Сейчас по посмотрим, гранде Марко. Он помочь мне, когда я выключит. А, то есть это, это бумага специальная, которая вообще не прилипается. В принципе можно обычным пергаментом. Да, можно, можно обычный пергамент. Я если масло можно, можно немножко Масло в обычный пергамент, вообще будет идеально. Гранде Марко. Уна либелла. Уна либелла. Сога Марко. Прошуто котто. Прошуто котто. Вареный окорок. Прекрасно. Можно в принципе и вичинруды, можно, можно вичина, какой можно что-нибудь ну, то что-нибудь вкусненькое. Главное, чтобы вам было вкусненько. Да. Варенье. Варенье Варенье лучше не надо. <laughs> как хорошо, когда гости которые все умеют сами, все сами делают. А, это копченый моцарелла. Да. А провола, Апровола. Да. Копченый мож на скамоца, мож можно на скамоца, можно на... Можно, да, да, все на кашу кавалу. Можно кашу кавалу. Можно моцарелла. Что у нас есть, у нас стоит. А? Вкусно. Да, да. Главное, чтобы сыр вам понравился. Еще слой прошутто. Eu sou o mas não é? Não, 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 Ничего себе, Гранде Пал. Это... Да? Ух ты. Даже так. Маслерос. О. Намазан. Ты мне всегда говорил с детства, с детства, говорил, что для приготовления полпетоне у тебя есть величайший секрет. Чуть-чуть. Вот, да. вот это секрет. А вот это секрет. А, потом, если другой, надо... Еще И второй секрет. Да -а -а. Секрет номер два. cioè succari, succari, non so un po', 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 non so un burro. non so un po', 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 секрет величайшего пульпетоны это добавить немножко масла сливочным сверху. Mm -hmm. Мы хотели добавлять сюда картошки. Да, yeah, вот на картош... налево. На, направо и налево картошки, на картошки налево. Давай добавим все-таки, давай все-таки чуть-чуть добавим. О, браво, перфект. Перец, перец. Um, Соль, соль, no, соль. No, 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 no. Говорят, на кухне соль, перец потанцуем. Масло, масло. стоит. Масло уже, уже стоит. Стоит. Стоит, стоит, стоит. Стоит, стоит, стоит. 40, 45 минут. Дукопто. А, я думаю, ну, в отпуске. 200, в отпуск. 220 градусов. без Хорошо. Хорошо, я верну. 40-45 минут 200 градусов, и наша величайшая пульпетторинга готова. Куда делся мастер Яфель? сказал, 45 минут, прошел час 20. Мастер Яфель Я думаю, что он избежал с котлеттора. Мастер Яфель! Эль полпетторинга! гранде Марко! Я думаю, что ты избежал. Эй, катили, дорога, чуть-чуть больше, у нас 1 час 10 минут 180 градусов. 180 градусов, 1 час 10 минут. Да, Я еще горячий, надо... Конечно, надо только ты что... Ты было... хотели попробовать? Если, если, бы ты был в печке час 10 минут, ты тоже был горячий. Уроду, дуэ, тре. Алли. Э, э, Алли. Алли. Теперь надо его надо да. резать. Надо и потом его съесть. Я пойду за тарелками, а ты... Порежь кусочек. Хорошо. И

Де Марко. Oh, no. oh. Ты гений. Гений. Величай. Ман Де uh -huh. Я знаю, что тебе скажу. Какой? Это величай. Wow. И я вам всем советую попробовать yeah. делать это фантастические бонфеттоны. Бон аппетит! Бон аппетит! Бон Величай! Чао.